До выхода обновления наемники Сан-Андреаса для GTA Online остался один день. Сегодня в финальном видео перед апдейтом я поделюсь с вами последней официальной информацией, отвечу на популярный вопрос, во сколько времени выйдет DLC, а также постараюсь довольно точно подсчитать, сколько денег понадобится, чтобы купить все самое лучшее и дорогое из этого апдейта. Погнали! Обновление все ближе и ближе, это значит, пришло время подготовиться. Дабы не мучить себя фармом и позволить все и сразу, я приглашаю вас в свою личную группу по прокачке. Более 8000 положительных отзывов, большой ассортимент товаров как на ПК, так и на консоли по сниженным ценам, любое количество денег, уровень, скиллы, репутация автоклуба и многое другое, регулярные акции и бонусы постоянным клиентам. Один совет: при заказе рекомендую использовать мобильную версию ВКонтакте, ибо только через нее отображается весь список товаров. Через компьютер, к сожалению, многого не видно из-за ограничений самого ВК. Все ссылки само собой в описании, переходи и заказывай лучшую прокачку в Рунете. Начнем с последней официальной информации, которую мы еще не обсуждали на канале. Это, к сожалению, эксклюзив для подписчиков GTA+, автоклуб Вайнвуда. Много говорить про него не буду, ибо я прекрасно понимаю, что почти ни у кого из нас нет подписки, но если вкратце, это локация в районе доков с уникальным транспортом, который можно будет взять на тест-драйв, вызвать в свободном режиме и приобрести с эксклюзивной скидкой. Кроме того, в автоклубе Вайнвуда каждый месяц будет доступна машина-награда, которую можно будет осмотреть на месте и там же получить ее в личное пользование. Короче, по сути, никакой новизны эта локация в игру не привнесет, поэтому если нет Next Gen консоли и подписки GTA+, не расстраивайтесь, вы вообще ничего не теряете. Что касается транспорта, на вот этом скриншоте можно заметить новую Гротти, спорткар фиолетового цвета, основанный на Ferrari Roma. И нет, он не будет являться эксклюзивом нового поколения консолей, по крайней мере, лично я в этом более чем уверен. Весь новый транспорт из обновления будет доступен на абсолютно всех платформах. В остальном, все другие тачки на скриншотах мы уже видели, поэтому повторно останавливаться на них, думаю, нет никакого смысла. Переходим дальше, наверное, к самому интересному. Вчера неожиданно Rockstar выкатили предзагрузку нового апдейта для PlayStation 4 и PlayStation 5. Почему это сделали, неизвестно, почему только PlayStation, неизвестно, но зато теперь известно, сколько будет весить обновление. PlayStation 4 2,3 гигабайта, а PlayStation 5 5,5 гигабайт. Делаем вывод, что на ПК DLC будет весить около 3 гигов. Ну и соответственно, раз уж у нас есть предзагрузка, есть и точное время выхода. Ровно в 12:00 по МСК весь предзагруженный контент на PlayStation разблокируется и можно будет играть в новую обнову. На остальных платформах релиз произойдет также ориентировочно в 12:00, может чуть-чуть попозже. Кстати, завтра, если все пойдет по плану, обязательно будет стрим-обзор обновы на канале. Приходите, буду рад всех видеть, купим весь новый контент, протюнингуем тачки, пройдем сюжетные миссии, в общем, хорошо проведем время. Но в конце специально для вас разыграем несколько пакетов прокачки. Но теперь постараемся выяснить, сколько же нужно денег, чтобы позволить себе все самое лучшее из этого DLC. Начнем с транспорта. На данный момент нам известно о 5 новых машинах, одном вертолете и 3 самолетах. Правда, если говорить по чесноку, не весь этот транспорт является новым. Некоторые просто получат обновленный тюнинг, как, например, вертолет Канада и Avenger. А ориентировочно в первый день в игре появится около 5-7 новых транспортных средств. Остальные же плюс-минус 10-12 тачек будут включены в капельную подачу. Если по обычным машинам все понятно, средний ценник 1,5 миллиона и около 600 тысяч на тюнинг, то вот по воздушному транспорту непонятно вообще ни хрена. Тот же новый истребитель, я думаю, будет стоить не менее 5 миллионов. Сами подумайте, лейзер стоит 6,5, а прессор 8. А этот истребитель будет и со стелс-режимом, и с функцией вертикального взлета, и с точно таким же вооружением, как у лейзера. Короче, 5 миллионов, как по мне, это минималка. Кроме этого, мы с вами имеем самолет Beagle, а также новый тюнинг для Авенджера и вертолета Канада. В общем, я так посчитал, прикинул, ориентировочно на весь новый транспорт в этом апдейте
с максимальным тюнингом придется потратить около 40 миллионов. Что касается недвижимости, ничего нового в этом DLC не будет. Rockstar решили, что нам хватит Авенджера и Ангара, через которые и будут запускаться все новые миссии обновления. Но зато будет новый пистолет-пулемет, ориентировочно за 500 тысяч долларов, новые прически, татуировки и куча одежды. Грубо говоря, около 5 миллионов долларов игровой валюты придется отложить на все эти мелочи. По сути, это все. В итоге конечная сумма всего самого лучшего и дорогого в обновлении у меня составила 45 лямов баксов. Понятное дело, что вы можете потратить лямов 10, купив новый истребитель и парочку машин, но главная суть, главная цель была показать, сколько максимально денег нужно поднакопить. Плюс ко всему напомню, что определенная часть контента будет включена в рамки капельной подачи и в первый день выхода DLC в игре не появится, так что сильно не парьтесь, в первый день все 45 миллионов долларов вам точно не понадобятся. На этом все, уже завтра увидимся с вами на большом стриме, обязательно заглядывайте, телеграм в описании, группа по прокачке тоже. Огромное спасибо за просмотр, кто не подписан на канал, тот еще гандон. Ну а я с вами не прощаюсь, ведь мы в интернете, а это значит совсем скоро увидимся.